Перед вами велосипед Blizzard торговой марки Formula. Новая модель коллекции 2017 года от инженеров Velotrade. Это стильная игрушка для мужчин. Размер рамы внушительный – 19 дюймов. Подойдет велосипедистам ростом до 185 сантиметров. По-настоящему красивая современная форма рамы сразу притягивает взгляды. Мощные и толстые покрышки придают велосипеду серьезный и внушительный вид. Кроме этого, они сделают проходимой любую трассу и помогут справиться с препятствиями. Грунт, шоссе, городской асфальт с ямами – на таком велосипеде возможно все. Цвета моделей огненный и блестящий черный. Дисковые тормоза и передняя амортизационная вилка с ходом 45 мм сделают ваши путешествия по самым сложным дорогам безопасным в любую погоду. Blizzard оборудован ручками переключения Shimano на 21 скорость. Прочность колесу придадут двойные алюминиевые обода производства Velotrade. Руль крепится надежным выносом на 4 болта. Формула от Velotrade, как всегда, на высоте. Blizzard – это качественный спортивный байк с крутым дизайном по низкой цене.